Всем привет, кто смотрит это видео. Сегодня хотел рассказать вам. У меня вот такая вот турбина стоит на конце трубочки, которая подключается для воздуха шума. И воздух гасит, и шум убирает. Вот такие вот шлангочки я сразу выкидываю, которые идут с турбинами, а делаю вот что. У меня много всяких разных распылителей. Нашел один распылитель, очень мне понравился, в отличие от этого. Этот распылитель, он, вот как я вам сейчас покажу, имеет такую функцию при намокании. Вот так вот стружка с него сходит, и когда ты вытаскиваешь его, ну там вот эта вот пластмасска, она отламывается. Купил вот такой вот распылитель. Очень понравился. Засорился распылитель. Распылитель тоже иногда мою. Снял его таким вот образом. Внутри почистил ножом. Не знаю, все равно высыпал оттуда накипь, налет вот этот. Опять поставил, и все. Делаем далее. Идем далее. Беру я вот такую вот трубочку. Она также продается в зоомагазине. Диаметр у них одинаковый, у этих трубочек. Только вот эта трубочка мягкая очень сильно. А это идет специально для аквариума. Делаю вот такую вот конструкцию. Сюда. Это крантик. Крантик может быть любой. Вот такого плана у меня есть крантики. Полуоборотники. А это я взял вот такой. Закручиваешь. Воздух меньше идет. Откручиваешь, поступает больше. Делаем вот такую вот конструкцию. Берем, отрезаем кусочек шланга, вставляем его вот так, к которому будет подсоединяться распылитель. Он очень мелкий, не крошится, на ощупь такой гладенький. Одевается. Вторая шланга одевается на другой конец вот этого крана. Получается вот такая вот конструкция. Вот этот конец шланга мы подключаем к турбине. Вот сюда вот. Пропадает шум, и можно также регулировать поток воздуха. Ну, идем проверять. Турбина молотит, и мы слышим, как звук громкий. Берем от турбины вот этот вот конец, который и закручиваем. Слышим, как
убавился звук и меньше стало пузырьков. Открываем крантик, и уже слышно, как работает турбина. Закрываем крантик. Шум увеличивается, а воздух также поступает в аквариум. Я так сделал на всех аквариумах на своих. Очень понравилось. Советую всем. Всем спасибо.